Всем здорово, с вами я, Димка Клей. И Егор 228. И вот, короче, у нас видео 2 в одном, наверное. Мы продержимся сейчас на базе. Короче, сделаем дымовуху. Снимай, я в туалет пойду. Иди туда. Окей. Это, у нас есть зажигалка, но это... Делайте, окей? Да, окей. У нас есть, короче, зажигалка, но не повторяйте это дома. Это очень опасно. Да. Да, у нас есть... Походу на записи, кстати, слышно, как этот Кирилл писает. Я тут? Так. Короче, мы засунули вон туда что-то маску, бумагу. Маску мы украли ее у Димы дома. Не дома. Не дома. Мы не дома украли, она лежала. Где? На улице. Просто на улице лежала. Ребят, не повторяйте это дома, это опасно. Мы просто У сделаем нас есть дымовуху. опыт. Да, один день. Ну, А что там стул делает? А, так мы с Пашей сюда. Да, мы сюда это принесли. И ведро, да, тоже? Да. Мы, короче, с Пашей и с Егором украли это. Во, ребят, это очень опасно, не повторяйте дома. Да, что-то горит, кстати. Не, я думаю, не горит, я думаю, она просто так. Она не горит, там не горит. Да нет, какой, видишь? Подгорает. И что? Ну, подгорает. Оно сильнее было. Кстати, запах бумаги вообще пипец. Я знаешь, что я тебе хотел предложить? Дихлофос сюда. А? Я хотел тебе предложить дихлофос, потом мне мама сказала то, что тут с кустов все выветрится буквально. Ты кто? Дим, поснимай-ка, я ему хочу помочь. Окей. Дай-ка я подожгу. Подожди, Дай картон подожгу. Сам решу. Алло. Сам решу. Нет, моя вообще. Кстати, картон, мне кажется, будет долго гореть, мне кажется, как он. Да нет, он уже, видишь, подгорает, вот черненько. Все, мы сделали, ребят, по типу факела. Да. Да, самое главное не увидеть. Ой, еще газу, да. Господи, Егор! Не помню, тебя спросил. Не-не-не, я имел в виду про то, что ты сейчас весь этот, это... Я случайно батану. Ладно. Так, ладно, я пока проверю базу. Давай. Короче, не знаю, зашел вам жесткий режет батя, ну, или, короче, хз. Зашло ли вам это видео, которое вы вчера выложили? Паутина, блин. Вот, короче, мы вчера нашли стул. Вот. Ну, как сказать, нашли. Паша спер, и Егор тоже спер, блин, тут это. Ладно. Не знаю, кстати, я хочу пока посидеть на нем. О, господи, что там происходит? Что там такое? О, Пепел. Какой Пепе? Ну, у меня, короче, палец обжегся, я кинул на диван. У меня майка сегодня с гага. С гага. Леди Гага. Ух, уточка. Леди Гага. Да. Ребят, не А откуда вы вообще взяли эту, блин? Бутылку? Нет, я имею в виду, откуда? Зажигалку? Да. А я дома ее. Это у папы его. А. Я знаю. Блин, нога слона? А? Нога слона? Гол может. О, да, кстати, гол. Ногой слона, блин, сейчас будет, ребят. И это уж точно не повторяйте дома. А то вы загоритесь, как и я. Фу, Ема, ты снимаешь? Да. Ребята, это очень опасно, я думаю, нам заблокируют. Нет. Я ему скажу, иди нафиг. Давай, подкидывай, да. Ребят, не повторяйте это дома, это очень опасно. Смотрите, эту муху, которая здесь летает. Он меня достал. Подожги ее. Мы, кстати, сделали, знаешь, что костер мы сделали? Ну да. От мух. Кстати, а может, Подкидывай. правда? Ребят, у меня такая идея сейчас появилась. Мы можем... Джесси эту всю котловую и сгореть. Как спринтап. Нет, я вообще имел в виду то, что мы можем сделать костер. Так я про это и говорю. Смотри, кстати, сейчас умрет. Подожди, там надо... Все.
Ту-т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 у. Имба, короче. Как тебе дымовуха Как наша? сигарету? Правда, у нас короче, у нас первая дымовуха получилась более нормальная. Мы вообще сейчас ногу слона делаем. Да о чем? Что это? На, снимай. Гарри. Он поджигает. Пацаки на моциках. Откуда вы головку найдете? Могу веточку. Кстати, я сейчас сделаю факел, ребята. Тихо, Знаете, тихо, не как? разговаривай. Вы знаете, как факел? Сейчас, погоди. Вот так делайте факел, смотрите. Блядь, ну. Понятно. Ничего не было, ничего не было. Егор. А? Не матерись, пожалуйста. Тихо, я факел делаю. И те самые силы, которые умеют... Ребят, факел. Да Во, подожди. факел, да-да-да. Какой факел мы сейчас Да горим? подожди, факел я делаю, не мешай. А, ребята, звоните Смотрите, вот в МЧС. чем прикол факела, вы когда вот так делаете, оно у вас должно загореться. Да ну. Даню! Кстати, пахнет, знаешь, что, будто, знаешь, что кто-то жжет что-то. Нет, блин, как будто мы здесь какаем. Ага. Кстати, я что-то как будто оттуда слышал снова звук. Ну, вообще нас должен убивать маньяк, а мы сидим в базе. А чё? Ема! Ема! Ты чё, дебил? Это очень опасно, Господи. ребят. Ребята, звоните МЧС, я мама. О, Я Господи. подкидываю это. Ребята, это очень опасно, я надеюсь. Ребята, я пёрну. Слушай, иди этот. Лучше, мне кажется, YouTube заблокает. Иди лучше погуляй, наверное. Погуляй. Ладно. Нет, мы сейчас... Не, мы сейчас еще что-нибудь придумаем прям. Бумагу. Да. Вот еще. Полиэтиленовый. Кстати, а бумаги не было. Такой. Да. А, вот это дело. А, не, вот это было, Быстрей. кстати. Вот это было. Вот что-то интересно за всю историю канала будет. Ну да. Я вот это подкину. Хотя нет, какой? Мы вообще много чего интересного снимали, кстати. Вот вспомните там, допустим, Икею. Там или что еще? Подожди. Или что-то еще такого. Ну, короче, наверное, вчерашнее видео вам, наверное, может быть, будет понравилось. Сколько она набрала? А. Я сразу 2 части выпустил. А, имба. Какой видео? А, нет, позавчерашнее. В смысле? Это мы позавчера его А, ну да, точнее. А давайте вот это подождем. Нет, это Вити на комнату. Нет! Да нет. Это комната Ой. Вити. Не трогай ее даже. Не снимайте меня. Ты будешь там надо... жги там, все. Я ищу что-нибудь. Вот я нашел. Ой, я, кстати, тоже нашел Вот, что-то. смотрите, кайф. Не, вот это мы не трогаем, это легендарная салфеточка. Она еще 2 года будет. Вот, смотрите, Вот вот, это это, да. вот это очень поджигается хорошо. Я ее поджигал раньше. Гол. Это, кстати, Го. а го это... Го. Возьмем... Го. Да пошли ты уже. Ладно, на чем мы будем поджигать-то? Ну там же. Нормально. Там же? Блин, Егор, ты меня сейчас достанешь, и я... Техника сумо будет тебе Я на базе. себе демона. Кстати, смотри, тут горит. Где? Вот. А, да, кстати. Сейчас, тихо. Тихо. Блин, куда мне тихо. Так, я пока это не снимаю. Я сейчас обосру. Ребята, Вот если это что- хлам. Если что, ребят, это очень опасно, не повторяйте это дома. Ну да. Повторяйте Ну, это дома. Ой, не повторяйте. Ребят, чтобы вы понимали, мы сейчас в кустах находимся. Тут любое движение может загореться. Да. Нет. Да. Знаешь, что я такое отвечаю? Да, и, конечно, испортился все. Сори. Пацаны, да? Тихо. Подкидывайте вот эту траву какую-нибудь. У Потом нас затушим? получается... Мы же потом затушим? Нет. Фу. У нас нога слона, Кирилл, ты не шаришь. О, да, нога слона, я забыл по ней вообще. Да я понял. Ну, ребят, это прям вообще воняет, чтобы вы понимали. Листочек. Да ну, я думаю, не воняет вообще. Тихо, я сейчас еще подкину. Вот это.
Блин, Егор, ты знаешь, ты жаришь эту крышку как это. Так и есть чуть-чуть. Не-не-не, я имею в виду. Какой тушить? Мы только это сделали. А мы воду, кстати, не О, господи! А мы воду не взяли. Ногами потушим. Да, только у меня носков нету, и я такой, типа, покаём. О, господи. А прикинь, это... Давайте это оставим. Подождите, надо быстрее. Давайте это оставим. Пошли, погуляем. Ща. Можете искать маленькие палочки? Не знаю, листья лучше. Мне так кажется. Молодец. Чё Молодец. А чё я-то, ты это, блин, салфетку, блин, положил перед моим носом. Не, нормально все. Нормально? Ну я и говорю, надо эти листья брать. Слушайте, смотрите, какой дым. Мне кажется, он сейчас привлекет внимание. Нет. И этот дым может сейчас загореть кусты какие-нибудь. Да, он, блин, Какого? Вот, ребят. дым не может загореться. Да. Алло. Он может сейчас, если он поднимется вот до этого вот уровня, вот это загорится, и все от этого пойдет. Нет. Я немного боюсь. Кстати, видос уже 11 минут идет. 11 минут? Да. Давайте я нам, подкину. значит, еще сколько? Давайте хотя бы дым не будем. А? Какой дым просто, ребят. Это трэш. Ты врач. Да. Еще раз повторяю, не повторяйте это дома. То есть повторяйте. Ой, не. После мы папа. Да. Вот это вот. И мама, смотрите, бутылка черная. Вот это, вот что означает кола добрый. Украинская комната. О, подождите, смотри. А где нога слона? Вот он. Где-то. Подожди, вот, смотрите. Надо вот это поджечь. А, кстати, вы знаете, что мы сейчас ковер вот этот жгем? Да. Нам все равно. Здесь, чтобы все подожглось, Вот это здесь поджигать. только 5% шансов. Поджигай. Кстати, нам еще сколько там минут? 12:30. Сейчас. 12:30. Ага, я по часам не надо в туалет. О, слышь? Вот это подожгется, Егор? Короче, у нас осталось 38 Егор, минут здесь. вот это подожгется? Думаю, да, кстати. Егор. Это, кстати, от дивана, походу. О, давай, капец, кайф. Ребята, еще раз повторяем. Вот не повторяйте это дома, реально. Повторяйте. Ой, нет, не повторяйте. На. Ема! Ема. Тихо, не материтесь, это вдруг что-то привлекет внимание. Пока его. Емаль. Тихо. Ты ку-ку. Так, ну я не знаю, я пока немножко отойду, потому что... Что это у тебя за волшебная палочка? Да. Смотри, хочешь прикол? Это... Ну вот, видишь, дым, это аракадабра, блин. Идите, несите эти каких там... Волшебник, блин. Листы. Ой, отойди. Тихо, я волшебник. Это ты приказываешь... Баня. Это ты приказываешь подписчиков подписаться на канал. О, господи. Я еще подожду. Идите быстрее, несите что-нибудь. Вот нормально. Нет. Мы будем делать ногу слона. Мы ее уже давно успешно сделали. Да, кстати. Да. Это ты здесь возьму листьев? Вот таких вот. Сено. Чисто буквально мы подписали документы в школе, то что не будем разводить костры. Те же мы 2 июля. А что такого можем разводить? Кто сказал? Кстати. Кирилл, у тебя сейчас... Это ты приказываешь подписчиков подписаться на канал, Кирилл, у тебя сейчас канал будет и закон. поставить лайк? Кстати, тихо. Подпишитесь на канал. Вася КТКТ. Поставьте лайк. А почему мы не ищем, кстати, листья? Что вы стоите? Я не знаю. Тихо, Туши такой. Пацаны,
сидит такая большая. Тихо. Все, давайте больше ничего не будем разводить, реально. Ладно, нам вот Сегодня так... будет безжаренный бекон. Давайте выкинем. Как мы по-твоему это выкинем? А может еще так сделаем потом? Да, понятно, реально. Потом Только маленький будем. Да. Ема у нас горелся, вы видели? Ага. Вот здесь вот топти, вот здесь вот топти. Ща, дайте, У дайте. меня даже, прикиньте, на кроксы просто попало даже. Ё-моё, пауки. Нам надо, знаете, что? Ага. Воды взять с собой. Да ты тупой. Ладно. Надо воды брать. Ребят, сегодня мы проверим, сможет ли одна зажигалка съесть это дерево. Съесть? Думаю. Ты видел, как она подожглась? Да. Это капец. Ребят, мы чуть... Смотри! Кончик вот этого дерева. Горит. Ой, не горит. Нет. А, ну да, кстати. Тут дым прям лютый был, ребят. Ага. Не, я, кстати, видел на записи, там реально Давайте это... Не, потом. Давайте потом. мы с травы начнем немного, давайте. Слышь, Егор, Ой. Давайте сразу просто все будем подготавливать, просто... А, ребят, кстати, а как вы думаете, гол из Витиной стены пока как костер будет? Давайте. так он не подождется же. Не, Идеальное место. не, я имел в виду, Идеальное место. не, я имел в виду, типа, просто как для... укор? Ну да. Вот тут идет. Стой, Егор, убери, я положу это. Чтобы не подгорело ничего буквально. Ага. А Всё, то, блин. давайте еще. Ребята, это реально был трэш. Мне кажется, вам понравится этот видос. Ну да, мне кажется, он взлетит просто на Буквально, небеса. ребят, мы рискуем ради вас, чтобы вы просто подписались. Да, и знаете, да. сюда Путин прилетает и такой, ах вы негодяй, пока. Движуха, движуха. Смотрите, вот эти листья вот зеленые. Можно. Вот такой Муха, Оксана. цикатуха. Цикатуха. Ну, кстати, пока мистики не наблюдается. Вы... Потому что мы уже распугали всех монстров костром своим. Ну да. Нанюхались дыма, блин. Вот это подожди. Что ты делаешь? Он не сможет сгореть это. Он уже это. Вот такой факел я хотел. Все, молодец. Давайте, что мы стоим, что это снимаем? Ты что, вот я подготовил. Вот, Ладно. давайте вот такие листья мне, они очень сильно подговаривают. Вот. Да какие, там сок есть, там и вода Сам есть. ты сок. Лучше черный бери, Кирилл. Иди сам бери. Ну все, я больше не буду бать. Ну, кстати, правда не бери, а то это. Слишком, кстати, тут опасно, мне кажется. Ой, мне кажется так. Сама типа листья и все. Ну, Кирилл, ну молодец. Ну ты. Все, хватит, мне кажется. Такой маленький костер, мне кажется. Ну да. Дим, иди снимай лучше. Сейчас я пока это посижу. Посижу, попержу. Да. Мы тебя позовем. Короче, у нас, как вы видите, 4 стула. Ну, как сказать, 4. Ладно. 3 стула тогда. Дима, иди сюда. А, Дима! Разгоняй. Дебил. Тихо. Нормально. Подкидывай. знаете, это как вермишель какая-то. Так, не снимай лучше. Все, иди сиди. Иди домой, иди домой. Блин, его ты отсмотрел. В смысле, а у нас еще Егор есть? Да. Ладно. Мы обожаем. Вот это будет тушенка. Какая тушенка? А, кстати, Кирилл, глянь, что есть. Это можешь меня поснимать, а? Сейчас. Мы еще прикроем это этим. Что, надо Егор. Тихо, не шумите. Что ты делаешь? Я разгоняю дым. Да кому ты там гонишь дым? Да он надо волны. Тихо, тихо. Не. Кстати, а что здесь этот маникюр делает?
просто воздух нагоняешь. Воздухан. Да. Вы знаете, мне кажется, самый мощный огонь был вот тут. Знаете, у нас на видео наберет 100 тысяч просмотров. У нас это видео наберет 100 тысяч просмотров. А, Популярное видео на канале. Что тут идет, блядь? Что тут идет? Реально, я вам клянусь, там уже... Егор, туши, там кто-то идет. Егор, туши, я пошел. ты серьезно сейчас? Не смешно, Кирилл, реально. Реально, блин, это буквально как те самые шутки Егора, когда он говорит, то, что он куда-то уезжает. Начинай тушить. Ой, не тушите. Такого никогда не было. Такое было 2 дня назад. Ладно, 3. Ладно, 4. Не, помнишь, где ДК? Ладно, ребят, простите, ладно. Все, я вам помогу даже с костром. Пацаны не извиняются. Ага. Бапыяласан, атасан, карасан. Зачем ты палку поджигаешь? Он не подождет, ты дебил. Я откуда знаю? Подожди, сколько у тебя еще газа? Много. Кстати, здесь вообще... Знаешь, вот тут дым прям лютый был. Ну да. А ты посмотри. Вот даже... Ты А? снимал? Да. Потому что он прям лютый был. О, кстати, нога слона. Да ну! У нас тут нога слона осталась. Это, кстати, вот если помните, Егор вот здесь брал, короче, и вот что с ней стало. Она расплавилась. Да. Да я еще здесь. Ладно, гол еще ногу, ногу, Да не, давайте маленький костер, а то прям тут прям лютый дым был. Не, я имел в виду, типа, эту положить, чтоб смачненько было. Ну, ребят, если наберет реально кучу просмотров, прямо лайков. Мы делаем вторую часть, где будем жарить Кирилла на бекон. Ладно, спасибо. Ну да. Не, вот это Дима. А чё я-то? А чё я? Я вообще невкусный, чтоб ты знал. Я тоже. Нет, ты вкусный. Может, вообще Витю тогда пустим? Какой пакет? Это вообще хана сейчас будет. Пакет он вообще не будет. Кстати, он воняет какой-то, знаешь, как... Блин, я помню, как мы с Егором... Вы заметили? Да, реально. Тихо. ПВО. Где там ПВО летит, блин. Не ПВО, а дрон. А, ПВО, если что, сбивает, ладно. ну вообще. Ладно, Дим, погнал пока. Ладно. Ну, я пока... Я хочу, кстати, посмотреть в скаут-комнату, что здесь делать. Кстати, пипец, здесь много комаров. Ребята, если вы спрашиваете, что у нас комаров так мало стало, тут, короче, они к нам залетели. Когда? А. Что такое? Дима, сгоняй. Так скажи, что у тебя деньги много есть просто. У меня 200 рублей. Мне 500. А я на кунигире. Дымок, дымок уперся в потолок. Не было такого. Нет, было. И это не отменяется. Может, хватит? Нет. Ой, хватит это. Мы, кстати, маленький разводим. Очень много. Да. Давай, ищи, что ты снимаешь? Дай Кириллу камеру, ты нормально. Ой, Я Нормис. это воздух воняет. Ты чё? Я тебе сейчас на костер пущу, ты о чем? Свалка горит. А? Там даже свалка горит. Тоже Походу дым дошел. Блин, у вас там фокус коминка, у нас дым. А, в смысле, а где свалка? А чё, где, какая свалка? Кирилл! Там свалка не горит, ты чё? Там дым идет. Ну, идет. Мне кажется, это не маленький костер уже. Ты какой? Дим, ой. Да не надо макать, ладно. Уже еще разговаривать уже сейчас. Давайте уже. Короче, я знаю, что нам делать. Сейчас будем это. Чё это? Это кастрюля. Ой, суши.
Накроем. Аллах Акбар. Что это вообще? Что ты делаешь? Это? Зачем ты металл? Яичница. Ты не шаришь яичницу. Гляньте, даже звук такой издает. О! Ой-ой-ой. Что если... Дрова, ой, такие маленькие палки хотят. Тихо. Давайте, ладно, давайте туши, погнали на вторую часть базы. Сейчас, погоди, мы до этого... Это ничего страшного, у меня такой же был, Угу. когда водился. Все, погнали. Давайте тушить и погнали на вторую часть базы. Сейчас, погоди. Сейчас. Дотушим? Да я могу дотушить. Ну подожди, да стойте, Кирилл! Кирилл, что ты делаешь, блин? Заткнись. Убери свои... Ты заткнись, блин. Да реально, Кирилл! Хорюндель. Сопляжуй. Это не смешно. если Смешно. что. Это не смешно. А кто сказал, что не смешно? давай Мне я тебя смешно. ну давай я тебя назову как-нибудь. Тебе будет обидно? Нет, мне вообще пол. все. Да подожди, ну что ты делаешь? Не на Кирилл? бобо. Не на бобо. Да Кирилл! Только не говорите, что он обиделся. Он обиделся. Пойдем извиняться. Не. Что, нет? А чё он к нам лезет-то? Не лезет, а костер у нас тушит. Ну, это одно и то же буквально. Егор. Господи. Ё-моё, кошель! О, господи. А давай сюда нашу зажигалку кинем. Зачем? Зачем она берет? Ты чё? Я пошутил. Боже, как ты сказал? Зачем? Что это было? Не знаю, это эффект мухи. Мандаю. Да. Боже, мы костер сейчас... Ой, забей. Без матов здесь не буду. Никак не сказать. Так, ладно. Не знаю, почему я здесь не мог обойти, ну ладно. О, смотри! М, Смотри, как полетело. ну да. Ладно, сейчас дотушим. Я тушу. Возле меня, кстати, муха какая-то летает. Даню. Данил. Не смог больше, чем у меня почек. У тебя типа мухи в почках или что? И пасхалка. Какая пасхалка? Там у тебя пасхалка еще? Да. А? А? Да. Ничего. Что ты здесь чокаешь? Господи, фирменное слово писюн. Ой, я нашел кое-что. Что это забито? Ты чё? Что ты делаешь? Что, блин, сделал? Я тебе сейчас телефон сбил. Не, я, кстати, качество более улучшил. Теперь огонь видно что-то. Сейчас мы, короче, здесь это сделаем.
Да и пойдем. Молодец. Ну а сам потом сейчас потушится. Да. Главное, чтобы не куда-то поехал. А почему палка, кстати, не горит? Она горит. О, пацаны, ой-ой-ой. Прикинь, сейчас Не-не-не. Дима сейчас загорается просто, прикинь. А? И прикинь, сейчас мы все заголаемся, и вся база горит. И Витька просто база не остается. И вот здесь вот прикинь, И прикиньте, если что будет здесь, если здесь поджечь. Го, проверь. ладно, реально, давай уже зажигалку туда кинем. Зачем? Она берет всю жизнь. Егор, это вообще сейчас не смешно. Ладно, Не в тему даже. ладно. Ты понимаешь, если мы сейчас кинем, она взорвется там. Ну, Ну, палку где? это не смешно. А ему смешно. Ну, видим. Все, давайте, наверное, тушите, погнали на вторую часть базы, а то, наверное, подписчикам уже надоело. Да го, уже, нет, это уже 32 минуты даже пошло. Ну вот, давайте тушить уже. Мы 32 минуты. Давайте не будем, давайте она сама потушится, и Так мы она не пойдем. потушится. А потушится. Ну, проверим, если база сгорит. Погнали, Дима, на вторую часть базы. База загорит. Ну, погнали, что ж. А зачем мы туда идем? Да. Посмотрим, что там. Если она не потушится, она, кстати, разгорается. Пофиг, потом потушится. Так у нас это есть грунтовка, которая. Какая грунтовка? Какая, чё? Вот это ведро. Какой вин? Пойдем, короче. Не разбирается. Да пофиг, что она разгорается. Ты гений. Так у нас база не сгорит. Она сгорит. Нет. Да, Спорим? не спорим, но она сгорит. База у нас не будет гореть. Из такого большого, ой, маленького огня. Из маленького превращается в большое, я тебе напомню. Знаете, это буквально как та самая поговорка раздули из мухи слона. Да. Так это... Так и есть. Так это поговорка о ссоре, например. Это вообще Ну, все равно. равно. Мы все равно, знаешь, Мы в тему согласны. как-то даже. Ну в тему, ну в тему. Ой. Смотри туда, что мы здесь делать будем, реально? А там что? Огонь разжигать? Ты сильнее? Там пока будет. А что там? Там даже аномалий нет, чтобы хотя бы что-то интересное было. Ну, здесь хотя бы что-то. Погнали, Дим. Да, да, сейчас. Стойте, пожалуйста, давайте пока запишу. Я хочу просто чуть-чуть шашлычка сделать. Ой, не шашлычка, а это. Яичница. Боже, ну как вы задолбались? Тебе реально интересно делать костер? Ну да. А вам? А го вообще на запрашку сегодня? Ну, можно. Мы так и не сходили. Чтобы нам такого... Давайте идеи. Там кто-то идет. Туши. Да не. Туши тут. Да нет там.
Да там эти индейки. Туши, дебил! Все равно туши. Ну, тушить. Туши! Ты что ждешь-то? На пизда. Быстрее палку тонкую запнула и несите. Быстрее! Сейчас нас запалят, блин. Переверни, чтобы она выкинула все. Отойди. Хотя вот там вот надо. Фанкс, ой-ой-ой. Это не смешно, Егор. Это вообще ни капли не смешно, я говорю. Смотри, она здесь погорел. Я тебе говорю, надо было сразу тушить. Мне кажется, если бы мы потушили бы, все равно такая реакция была. А я не думаю, он еще маленький был, можно было. Да, надо. Да тихо, не шуми. Надо было воду. Егор, съезди быстренько, может, за водой. Ага. Пойди по домой. Ты не смешно. Сколько сейчас время? 37 минут. Мы уже тут находимся. Нам еще часик. Надо полностью его потушить. Потому что если мы не потушим, тут вся база загорится. Да каким образом, блин? Да обычно, смотри, тут трава, ну может вот так. Не знаю как. Переверни. Тихо. Как потом мы их затушим? С водой. Да, меня. Что за бойнданс? Ты понимаешь, что из-за дыма не может загореться трава? Да. Вообще никак. Даже если... Да я про огонь говорю, я не про дым говорю. У нас уже давно огонь кончился. Вот. Пепел горит. Это огонь, мне кажется, даже можно... У тебя в реал лайф зависло или что? Баг такой? А, твоя мама. А не надо было. Суши есть. Они видят. Съел это. А при чем здесь это? Я сегодня поел, мы сегодня купили. Они били, а там вкус какой-то йогурта и сметаны. Мне пока будто внутри это кажется, как будто... Я, то есть, выживший. Хорошо, что я, кстати, с вами гулять пока не пошла. Я просто, когда я только проснулся, я сразу не выпил. И знаешь, что такое типа? Кстати, ребят, вы помните, как вы начались дымовухи и да. Я хочу сделать это. Во. Из этого делай. Он же подгоревший. Вот тут. Да тут пепел, смотри. Он хорошо жжется, смотри. Ладно, давай. Только если я загорюсь, то вот ты виноват. Нет. Да. Так ты факел захотел Да, сделать? да. Нет. Ну, у меня чуть палец не упадет. Не упадет? О нет, мама. Мама, уходи. Мой календарь перевернул. У тебя все шапка, мама. Какая мама? Что ты несешь? Так вы сейчас забыли, я Джек. Тоже? Там какой-то уже звук. Да, и, конечно, сейчас хозяин через весь лес сюда пойдет. Мало ли. Просто помнишь, Мало ли. Дим? Помнишь? Мама. Как остановить эту?
Как осеменить? Осеменить. А, ты видел, Коляка с добрым дядькой это поссорились? Ну да. В итоге... Ему, походу, сова на скакалочке выпала. Дим, давайте сфоткаю быстренько. Встань. Я не смогу так сфоткать, алло. Ладно. Без Егора он пока в процессе. Мама, Ща. папа. Я потом добавлю костер. Большой за тебя. А, кстати, Вот такой. да, прям из дерева. А, кстати, а еще Егора с пепелом этим добавим. Давай быстрее, быстрее, быстрее вставай. Быстрей. Вставай. Не потуши его. Отойди, отходи. Отходи, Дим, тебя видно. Блин. Все. Давай еще раз я тебя сфоткаю нормально. Да, давайте, стой, пока что не надо. Все. Ё-моё, индейка. Ты сам ты индейка. Кстати, 41 минута уже. 41. Сюда надо, знаете, что приходить не днем, а вечером лучше. Ну да. Егор тебя не отпустит на речку? Какая речка? Ну, мало ли. Речка обычная такая, Да красивая. его никогда не пустят. У него мама вообще. Чё, хуёвая мама оставляет? Ты чё? По поводу факела? И по поводу пепла, что он может загореться. Да. Ура, меня наконец-то поняли! Смотрите, я могу написать. А, реально, смотри, он пишет. А, Падик! Тихо. Он реально пишет, напиши. Стой, напиши. Напиши что-нибудь. Димон писем. Любит. Напиши. Его. Стой, я знаю, что Какой написать. уже раз? Я знаю, что написать. База напиши, тупой. База? Да, Ну, сказал бы, я написал. напиши. О, Да ты думаешь, как удобно это? Как да. Это Е получается, братан. Это у тебя Е. А, ладно. Отойди, а. Б, Эксперт. ба. Ну, ладно, ба. Мама. Сейчас подумать. А что у него мама типа думает, то, что этот? Он утонет? Да, стоя. Потому Ладно. что у Егора просто один раз так было, когда он возле берега, блин. был. Пиши этим. Это, Пиши. покажи, как он говорит. Как он говорит. Я уже подснял. Все, давай пиши, это имба будет. Вот, я про этот факел, этот, я говорил, то, что когда дуешь, и она горит. О! кайф. Блин, а воздухом. Да в натуре. Погнали в эту комнату посидим. Погнали, я с вами. Ты знаешь, день рождения. Happy birthday to you. Дай. Загадай желание и дуй. Хочу 1 миллион бобуксов. Теперь я. Ща. Дай. Сейчас, подождите, у нас есть проблема какая-то. Буквально. Смотрите, ребята, я вам покажу желание, которое загадывают все буквально блогеры. Сейчас. Начальные. Которые где-то 500 тысяч подписчиков. Сейчас. Мне приснилось один раз, что у нас 500 тысяч подписчиков, потом 890, потом миллион. Это сбудется? Не знаю. Ну что там с моим факелом? Ой, свечкой моей. Давай. Хочу миллион подписчиков! Воздухом. Моя очередь. Давай я. Ты сейчас зашел, тупой. Дай. Господи, какой вы раз уже этот стол роняете? Быстрей. Что ты хочешь? Хочу, чтобы мама Габена погибла. Так она уже в атмосфере космоса дохлая, уже летает там. Воздуха? Да. Вы прикиньте лягушку тут засунуть. Домик тебе будет. Ладно. Почему мы такие живодеры? Точнее я. Дим, идем.
поснимем, получается, последствия пожара. Ладно, короче, у нас и так 5 минут осталось. Да ладно, всё равно. Можем Вот, показать, да. ну как сказать, 15, конечно, но Получается, вот здесь ребят, у нас результаты, короче, пожара. на- На видео у нас здесь прям вообще ковер немножко поджегся. Слонья нога. Вот, видите? Или как правильно, слонья нога или как? Слоновья нога. Да, слоновья нога. Вот, короче. Вот. Давайте подождем, уже реально не нужно. Нет! Она сейчас кончится. Зачем? Чё? А она... Господи, Егор-то уже реально достал уже, правда. Я дам. Давай пока. Короче, Покажи здесь- второй, получается, результат. И, короче, мы написали база. Ну, Егор. Ну да, Егор А написал. идея моя. Да. Его, Ну и Вот вот, второй короче, и результат. второе подсвечивание. Емана подгорела. Мне кажется, Да. у Вити будет очень много вопросов. Да ничего, Я думаю, он на видео. Я ему напишу, пусть посмотрит новый видос. Вот это. Ну вот. Я- Ну, знаешь что, вот не Кстати- на это, слышишь, надо было не на это, а вот на это, мне кажется. Да ладно, какая Она прям разница. большая, можно прям... Знаешь что, вот на этом, мне кажется, было много костра было бы. Ребят, Ладно. если честно, вот в кустах не поджигать никогда костры, потому Да. что мы профессионалы, буквально. Один день стажа. Если вам 18 лет, то может. Да. Но все равно не советую. Ну ладно, все равно, если Ну вы или в взрослые- лесу тоже не советуем Да. вообще делать это все. Если вы взрослые, там профессиональные, то делайте на здоровье. Да. Что хочешь? Давай напиши свое имя. Пи. Ладно. Пи? Пи. Ну, Ребят, кстати, у Ну и нас, вот, у нас короче, очень загорелась чуть обувь, и там у него сумка чуть не загорелась у Егора. Она у него на костер прям упала почти. кстати, Она, наверное, не пострадала. не знаю, вот как Она не будто, пострадала, по-моему. вот как будто подстрадала. Вот. А Кирилл кушать хочет. Нет, я не хочу, я поеду. Да кому ты врешь? Подожди, это ты сделал, Егор? Что? Вот эти. Она будет, знаешь, что капать будет, смотри. Вот это. А пофиг. Вот эти черточки ты сделал? Ну да. Теперь дерево красивое стало. Да. Выглядит плохой. Ну, короче, ребят, сколько там время? 47, точнее уже 48 минут. Ну, нормально. Вот. И мы, наверное, Не, мы не перейдем. будем, пока не будем заканчивать. Нет, я имею в виду, мы перейдем на другую сторону нашей базы. Не, пока тут. Что ты там уже делаешь? Чё? Я хочу, кстати, подождите, вот так вот. Сейчас вот это подождется и вот так вот, поняли? Что это за клавиши от клавиатуры? Кстати, на камере не так передается, что костер такой. Ага. Покажи. Покажи, я сказал. На видео посмотришь. А у меня нет вашего канала, кстати. Ну, напиши. Напиши Добренко Компани. По-английски? Да. Да. Шумовать на меня. Я сейчас обижусь? И подпишись. Кстати, вы заметили, что темно стало? Ой, реально. Это просто солнце. Из-за волос. Солнце умерло. Это мы в детстве, когда узнали, что через 1 миллиард лет солнце взорвется, и мы все умрем. I'm sorry, remember. Сейчас. Стоим со свечкой буквально. Молодец. Ну ничего страшного. Еще за. Мне интересно, как еще мужики не обратили вот там, где КамАЗы стоят, то что тут дым идет. Сейчас, мне кажется, вся Карла Маркса уже вызвала буквально. О, Господи. Сейчас.